Ребята, всем доброе утро. У меня ВАЗ-2199. Хочу поделиться своей проблемой или спросить у вас совет. Необычный стук в двигателе. Возможно, кто-то с этим уже сталкивался, кто-то может помочь или подсказать. Буду рад любому вашему совету. Сейчас, секундочку. Вот сейчас было слышно, оно не всегда, но вот время от времени постукивает. Ну вот так вот. Если кто-то что-то знает или сталкивался с этим, пожалуйста, подскажите, в чем проблема. Пишите в комментариях, буду признателен.